Эх, дороги, пыль да туман, Холода, тревоги да степной бурьян. Знать не можешь доли своей,

Эх, дороги, пыль да туман, Холода тревоги, да степной бурьян. Выстрел грянет, ворон кружит, дружок в бурьяне неживой лежит. Потому что вы сегодня, это живая история. Все, все особо А всех? Мы вам вручаем олимпийские книги, которых да. нет еще. Еще нет. Но уже есть. Хорошо. В вашей библиотеке, в библиотеке тоже было. Есть. До свидания. Спасибо. Дорогие наши ветераны, как сказал глава областного совета, живите, живите, будьте здоровы. Понимаете, вы да, действительно, как раз то связующее звено, которое может рассказать молодежи о том, что вы своими глазами видели беды этой войны, чтобы эта война не повторилась. Мы сегодня видим, что происходит на востоке нашей страны. Не дай бог, чтобы это распространилось куда-то дальше. Живите, здоровья вам, счастья, удачи, ну, всего самого наилучшего. Спасибо. А вам от всех нас и тех, которые нет, и особенно Бориса Лазаревича, большущая благодарность вам, двоим и всем, кто здесь присутствует. Ой -ой -ой. Здоровья, благополучия Спасибо. и так держать. дороги пыль да туман, холода тревоги, До да степной бурья снег ли ветер вспомним друзья. Дороги эти позабыть нельзя. Позабыть нельзя. Дорогие друзья! С большим праздником, с Днем Победы. Самый большой праздник, самый красивый праздник это День Победы. Если сегодня некоторые скептики говорят, что День Победы надо заменить чем-то другим, то его заменить нельзя. Какие крысь я вот молодежь сидит здесь, и которая, значит, на сегодняшний день, ну, по книгам знает, по, по сегодняшним да, знает все. И не зная эту войну, вот тут среди нас все дети войны, вот я хочу сказать, какие были красивые песни. А сейчас это гупцы-ця, вот, гупцы вот, все. И какая песня красивая, майская такая. Майскими короткими ночами, Отгремел, закончились бои энтузиазм получает. Темными ночами. Мы все равно проходим. Сбора, Поехали! С Праздник. праздником! С Вперед! Можно тебя поменять стакан маленький, так большой. Ничего. Этот день победы.

¡Vamos,